Вітаю, це програма Відзеркалення. Я Юлія Журавльова. Сьогодні говоримо про мажорство. Справжнім втіленням образу мажора наших днів став депутат луганської міськради, син народного депутата Роман Ландик, який у луганському ресторані жорстоко побив дівчину, яка згодом опинилася в лікарні зі струсом мозку. Прокуратура міліція порушила кримінальну справу проти ландика за статтею хуліганство, і його навіть виключили з лав партії регіонів. А у соціальній мережі в інтернеті тим часом оголосили боротьбу з осатанілим мажорством. Отже, в питанні розбираємось із нашими гостями сьогодні. Це Ганна Кисельова, кандидат філологічних наук, психолінгвіст. Добрий день, Добре. і Петро Власов, кандидат психологічних наук інститут прикладної психології. Отже, панове, на початку давайте пригадаємо, звідки взялося це явище мажор, мажорство. Мажорство – это не такое социальное явление, которое вот мажор, да, это значит мейджор, главный, основной. И это явление, которое показывает, что некто хочет себя показать или сделать неким эксклюзивным или особым, отличительным. И мне представляется, что само по себе явление, поскольку оно социальное, да, ну, конечно, и социальное, и психологическое, имеет корни, и общество предполагает или позволяет, или считает возможным, чтобы такое положение дел было и стало, как бы, некоторым людям доступным. Когда выникло это явление? Ну, я думаю, оно возникло с времен существования человечества, то есть это, вот, как бы, старое явление, которое связано с тем, что не так страшен черт, как его малютки. Да? Вот. Поэтому, в общем, если говорить по большому счету, то определенное количество людей, если рассматривать это как социальное явление, с позиции социальной психологии, мажор, что все-таки это сленг, и мы можем говорить о этом явлении, как о неком явлении детей, которые получают благо, не обеспеченные своими собственными усилиями. Понимаете, да? Вот. Эти дети, нет, под затратив какое-то количество усилий, не понимают, что такое социальные барьеры. А также не понимают, сколько усилий надо тратить для единицы счастья. Да? Почему? Потому что очень много дали детям детям, вернее, дали родители. Таким образом, такой человек как бы существует без границ. Он находится в неком вакууме, потому что все то, для чего другие тратят усилия, он для этого усилий не тратит. Да? ему это дается просто так. Таким да образом, нет, это он это испытывает мало дороги. переживаний в своей жизни. И к чему это приводит? Это приводит к тому, что он будет пробовать эту жизнь на барьер. Да, он будет искать, а где же барьеры? Он будет рисковать, он будет протестовать. Поэтому он будет куда более протестный, эти протесты куда будут более по вот то, о чем мы с вами можем говорить. Но мы можем говорить о том, что это с точки зрения психологии и становления личности достаточно эмоционально инфантильный человек, то есть он не взрослый. Здесь мы можем говорить о детскости, о каком-то определенном протесте эпатажа, не включенности. А при, такой протест может быть и по отношению к родителям, которые все-таки пытаются давить и контролировать. Ну и дальше, можем ли мы говорить о том, когда в нашем обществе возникло такое явление? Конечно, можем. С 1991 -го года, когда возникла перестройка, и те люди, которые принадлежали к элитному классу, например, каких-нибудь там коммунистических бонс или кого-нибудь еще, они вдруг стали иметь возможность это демонстрировать. Да? Ну и все остальные тоже начали это демонстрировать, и их дети, и их семья в том числе. Да? Таким образом, мы как бы подразумеваем, что есть некая группа. До этого ее не было. Поэтому почему мы с вами на это обращаем внимание? Потому что у нас этому явлению 20 лет. Как и независимости. Золота молодь радянских часов, она была иншая? Что изменилось? Ну, я думаю, да. Я думаю, да. Почему она была другой? Потому что, ну, во-первых, были барьеры. Понимаете, да? Были социальные барьеры, были границы, э -э сильно рисковали родители, не было всех атрибутов, которые связаны были с элитными школами, автомобилями и так далее. То есть, все-таки приходилось работать, все-таки приходило упираться. Но мы вспомним одного из известных мажоров, это Василия Сталина, да, который пил водку, как мы с вами знаем, в истории. И таким образом активно позорил своего отца, независимо от, от бульных пьянок, которые он устраивал в разных ресторанах Москвы. Поэтому э, такой человек, он в общем слаб, у него все дается легко. А допрыгнуть до величия отца невозможно, то есть невозможно повзрослеть. Да? И это приводит к тому, что он начинает протестовать и демонстрировать вот такой эпатирующий способ поведения. Но это детскость на самом то деле. Если говорить с позиции психологии, это детскость, это инфантильность, это не взрослость, это неразвитость ценностей социальных. В том числе. Я бы вот еще добавила, что вот такое поведение ⁇ это способ действительно обрести идентификацию, то есть кто я есть. Да? И э, здесь идет вот такое копирование поведения, если, например, взор, э, родитель при этом э, занимает позицию доминирующего. Это человек копирует все то, что проще повторить, да, то, что как бы, внешне действительно показывает его доминантность или превосходство. И второй из моментов, на который стоит обратить внимание, что каждый по-разному решает как бы, вот это свое несовершенство, преодолевает свое несовершенство. Некоторые решают это с помощью конструктивных достижений, а некоторые с помощью пренебрежения или показаний своей отдельности и дистантности. Вспомним известного господина Адлера и его комплекс неполноценности. И я хотела бы вот здесь тоже такую ссылку дать на историю, древнюю историю, когда святилище Немисское это рядом с, Альби, с Альбийскими горами, где было священное дерево, вокруг которого ходил, ходила мрачная темная фигура. Эта мрачная темная фигура был жрец-убийца, который поджидал своего более ловкого и сильного конкурента. И этот сильный конкурент конкурент мог стать и занять место этого жреца, только убив его. Поэтому вот такой способ опровержения предыдущих авторитетов, может быть, не развитие, а опровержение, он где-то очень далеко и глубоко в нас заложен вот такими вот историей и такой, наверное, древней памяти. Да, я хотел бы сказать о том, что, опять-таки, общество детерминирует способ, как я могу протестовать, способ протеста. Да? То есть мы можем что делать? Рассказывать анекдоты при коммунистах про Брежнева. Сейчас мы можем выходить на демонстрацию а раньше не могли. Поэтому детерминация формы протеста, а также формы проявления. То есть мы можем говорить о том, что поведение мажоров – это протестное поведение. Протестное. Почему? Потому что есть комплекс неполноценности, есть размытая идентичность. Да? То есть кто папа, понятно, а ты кто. Можно что ты говорить, что, что это еще и финансовый, так и я, что заберите гроши в него, кто он будет? Как он поводит это тут? Можно говорить о том, что финансы, ну, я не думаю, что это причина. Можно говорить о том, что финансы – это некий способ, который фактически позволяет проявляться как угодно. Понимаете, да? А власть родителей, позволяет это делать безнаказанно. Поэтому вот два ограничения, которые фактически позволяют каким-то образом находиться на меже дозволенного и получать острые ощущения вот, от жизни, которых не хватает. Мы можем говорить о том, что этот человек испытывает эмоциональный голод реальных эмоций. Достижения, упорства, близости, взаимоотношения с окружающими, какого-то преодоления и так далее. Он здесь не взрослеет. Поэтому а дефицит этот надо восполнять чем? Прыганием с парашюта, вождением автомобиля, э, какими-то агрессивными действиями, поскольку вот здесь есть как бы естество жизни. Все. Поэтому водичка, дырочка найдем. Да, поскольку достижения это достаточно высокие, человек должен продемонстрировать вот это э, по, отношению ребенок, к родителям. по отношению к родителям, а э, общество не подготовило способов действительно. И поэтому что и действительно мы сделали? Да, для того, чтобы стать таким же или сильнее, чем э, отец или. Мать, да. Доказать непонятно. свою э, силу. С одной стороны. С другой стороны, знаете, я о чем хочу сказать? Есть представление у нас, может быть, с вами, о том, что родители потакают таким детям или как бы плохо их воспитывать. Это не так. Я, ну, Среди моих знакомых, а также тех людей, с которыми я работаю профессионально, э, есть большое количество людей, для которых это горе. Открыто, они не знают, что делать. Но ну, представьте себе следующую ситуацию: есть семья, кто-то строит карьеру она какая успешная нет почему потому что родители не могут уделять достойного времени своим детям просто не успевают да таким образом они пытаются от них откупаться да я вам дал что-то такое я что-то купил и так далее мы можем считать такую семью карьеристов с двух сторон благополучной нет она не благополучна ребенок там обделен вниманием Но вот тут он на себя внимание привлекает он растет да? игрушки становятся дороже чтобы он чувствовал какое-то отношение к родителям и он таким образом протестует с другой стороны, а что делать в этой ситуации? Если мы берем с вами элитную школу, она не дает образования. И вот сейчас я вернулся с Конгресса по организационной психологии украинского. Там хорошее исследование провели. Сравнивали успешность детей и возможность решать проблемы из двух школ. Из элитной, из обыкновенной. Да? А детей определенного социального слоя. Ничего подобного. Элитная школа не учит преодолевать проблемы. А обыкновенная школа, так реальная, да, в которой есть разные люди, она учит. Потому что мы только отобрали детей, они там как-то стараются по-своему действовать, но они все одинаковые. И у учителя испытывают некий комплекс неполноценности по отношению к их родителям и зависимости. Да? Обыкновенная школа совсем нет. Да? То есть ты двойку получила, до свидания. Да? Никого это не интересует. Поэтому вот здесь вот такое преодоление – это проблема. У нас и, и, социальных институтов нет. А куда их дети, этих детей? Ну, вот, вот они родились. Дальше что с ними делать? Как их воспитывать? Черт его разберет. Пытались так, куда-то отправили. Что происходит в Европе? Католическая школа. Ох, там сердито, там не, по, не повыпендриваешься. Да? То есть то, что или во, или военные, конечно. Вот, где э, воспитывали сейчас принца, которого, английского, который женился, да, вот совсем недавно, я забыл, как его звать. Вот. Э, военная школа, он окончил э, военную школу. В Европе есть определенные рамки для элиты, хотя Будиака суспільство завжди ведь элитарностью. Какие Мне... мать будут рамка? Мне, каза... Мне кажется, вот я здесь не совсем соглашусь, что здесь дело не в рамках. Здесь э, дело в том, что э, общество готово, например, европейское общество, иметь лидеров высокого уровня. Потому что, как вот коллега сказал, э, католическая школа, она воспитывает э, ценности, которые дают возможность человеку стать лидером высокого масштаба у нас, наверное, в обществе нет институтов, которые создают ценности. Но куда, например, мы действительно можем отправить своего ребенка для того, чтобы из него сделали человека? Да? Армия или школы, или вузы этого нет. А батьки показывают приклад? Батьки не могут показывать приклад, потому что, на самом деле, что они могут показать? Ведь они добились своего места. Да. И второе, как они добились этого места? Да, безусловно, у них были достижения, но эти достижения были на основе чего? На основе какого опыта? На основе опыта на... другой среды, другой эпохи. Среды. Вот. А здесь всегда другая, это конкуренция, это создание индивидуальности, это показать э, или это стать внутри себя сильнее, чем ты сам до этого. А кто имеет такие... Мы сейчас переводим очень интересную книгу в, нашей, в нашем издательстве. Она называется «Культура индивидуализма». Понимаете, у нас же коллективистская культура. Все одинаковые, все усредненные. Средняя температура по палате. Основная ваша задача, чтобы и моя, чтобы мы не уделялись. Ты самый умный, ты в шляпе. Поэтому вот наш стереотип. Поэтому мы всех меряем усредненной меркой. Поэтому если говорить о том, готовы ли мы воспринимать, что кто-то лучше, нет, конечно. Конечно, безусловно, нет. Это вызывает наше повышенное внимание, это вызывает некий протест. И таким образом мы не создаем институты. А как сделать так, чтобы вот есть у нас некто, да, вот он там есть, как его воспитать так, чтобы он был тем, который нам нравится. У нас с этого мы ничего тут с вами не сделали. Нравится кто угодно, политический деятель, милиционер там, и так далее. Да? Какие ценности тут должны быть? Как мы их выработаем? Мы считаем, что раз они сами туда прибежали, то они сами за это и ответственны. Ничего подобного. Не стреляйте в пианиста, он как умеет, так и танцует. Понимаете? Вот. У нас с вами как раз такая проблема и получается. Да? Поэтому эти люди, еще украинскую, но в помоцкой, да, пытаются решить вот эту проблему. И у них так получается. Получается плохо. Безусловно, от этого теряет общество. И конкретная девушка, на которую напал некий титулованный, значит, оскорбитель, да, это просто... Неправильно это преступление. Поэтому тут чего комментировать? Вот, э, с одной стороны. А с другой стороны, теряют у родителей? Я не думаю, что они счастливы от такого поступка, от такой ситуации, в которой оказалась их семья и то внимание, которое к ней было привлечено. Привлечено, конечно, безусловно. Но с другой стороны, опять-таки, знаете, мы часто привыкли сравнивать неблагополучную семью с не самим фактором неблагополучия, а малым вниманием, и отсутствием близких, теплых отношений в семье, а с экономикой. Это неправильно совсем. Поэтому экономика может быть хорошая, а близких и теплых понимающих отношений нет. И поэтому эта семья будет решать свои проблемы не на уровне, например, какого-нибудь протеста, прогула школы или там, курения во втором классе в, в подъезде, а на уровне вот такого протеста. У них же ресурсы-то в руках.